Неделями каждое утро начиналось одинаково. Я просыпался с ощущением сжатого горла, будто у меня камень в груди. Когда я кашлял, выходила густая, неприятная, липкая мокрота, и самое худшее — она не исчезала. Как бы я ни пытался откашляться, пить теплую воду или делать солевые полоскания, это чувство оставалось. Казалось, что мое тело не может полностью очиститься изнутри. Сначала я думал, что это просто временное неудобство. Может быть, плохо вылеченная простуда или влажный климат, который иногда проникает в кости и легкие. Но дни шли, и вместо улучшения кашель становился все настойчивее, сухим днем и более тяжелым ночью. Сон превратился в испытание. И когда мне удавалось поспать пару часов, я вставал с той же тяжестью в груди, словно тело не справилось со своей задачей за ночь. Я пошел к врачу. Мне назначили сиропы, таблетки для горла, даже говорили про аллергию. Но ничего не помогало. Кашель не исчезал. И самое отчаянное, каждое новое лекарство приносило новые обещания и те же разочарования. Я оказался в круге, который не понимал, где единственным постоянным было это неотступное состояние. Был момент, когда я подумал, возможно, так будет всегда. Я смирился с тем, что годы приносят свои последствия, что легкие уже не те, и, может, это часть старения. Но внутри меня что-то говорило, что сдаваться еще рано. И тогда случилось неожиданное. Случайный разговор в неожиданном месте привел меня к открытию корня, который я никогда не пробовал. Это не был аптечный сироп, недорогой курс лечения и не лабораторный секрет. Это был природный корень, который использовали поколения в других культурах, забытый многими, но мощный своей простотой. И когда я решился попробовать, честно говоря, не ожидал многого. Но то, что произошло в следующие 48 часов, изменило все. Мокрота начала отходить. Кашель, который раньше прерывал даже разговор, стал утихать. Я впервые за неделю поспал без пробуждений каждую ночь. И самое удивительное, я снова почувствовал энергию. Я не просто поправился с горлом, я чувствовал себя легче, яснее, живее. В этом видео я хочу рассказать тебе подробно, что именно я сделал. Расскажу шаг за шагом, что за корень это был, как я его приготовил, почему он так хорошо действует, на что обратить внимание, если решишь попробовать, и что говорит наука о его эффектах. Потому что если ты переживаешь то же, что и я, если чувствуешь себя в ловушке тела, которое уже не отвечает, как раньше, тебе нужно знать, что есть решение. Я не обещаю чудес, но могу честно поделиться своим опытом, потому что если это поможет тебе так же, как помогло мне, значит, оно того стоило. Прежде чем продолжить, хочу узнать тебя получше. Напиши в комментариях, сколько тебе лет и из какой страны ты меня смотришь. Мне будет приятно читать и знать, откуда ты со мной в этом путешествии к здоровой жизни без надоедливого кашля, который не дает покоя. Все началось очень мягко. Легкий кашель, почти как покашливание, которое бывает после долгого разговора или при смене погоды. Я не придавал этому значения. Думал, что это временно, может, немного пыли или реакция на холодный воздух. Но кашель не проходил. День за днем он становился все настойчивее. Сначала появлялся только утром, потом стал случаться и днем, а затем и ночью. Казалось, что тело пытается избавиться от чего-то, что не выходит полностью. Каждый раз, когда я пытался отдохнуть, кашель возвращался. Иногда сухой, иногда с густой мокротой. Каждый эпизод оставлял меня более уставшим, раздраженным, измотанным. Ночи стали пыткой. Я просыпался по одному, 2-3 раза с приступами кашля. Горло горело, грудь болела. Иногда приходилось садиться на кровати, наклоняться вперед и глубоко дышать, чтобы успокоиться. Я вставал более уставшим, чем ложился. Хороший сон стал далеким воспоминанием. Голос тоже изменился, потерял силу. Иногда звучал хрипло, прерывисто, как будто я постоянно простужен. Мне было трудно говорить по телефону, а если пытался вести долгий разговор, кашлял посреди фразы. Я чувствовал разочарование. Не мог спокойно общаться, а для человека, который ценит слово, это было особенно тяжело. Но хуже всего было не физическое, это было эмоциональное воздействие. Я стал избегать семейных встреч.
Мне было стыдно кашлять на людях. Однажды я пришел на службу и вынужден был уйти посреди, потому что не мог прекратить кашлять. Все смотрели на меня, кто-то с жалостью, кто-то с неудобством. Я чувствовал себя осужденным, будто со мной что-то не так. Я перестал ходить в магазин, избегал лифтов и общественного транспорта. Входя в закрытые помещения, чувствовал, как растет тревога. А что, если сейчас начнется приступ кашля? А если я не смогу остановиться? Я не хотел доставлять неудобства, не хотел быть тем человеком, который мешает и раздражает, поэтому постепенно замкнулся в себе, отменял планы, перестал навещать друзей, мой мир стал меньше, и каждый день этот кашель напоминал мне, что что-то внутри меня работает неправильно. Я пробовал все: травяные настои, ингаляции, аптечные сиропы, советы знакомых. Некоторые средства временно облегчали, но кашель всегда возвращался. Это ощущение, что что-то застряло в груди, зуд в горле, который не утихает, постоянная нужда кашлять. И самое отчаянное, врачи не находили ничего серьезного. Похоже на раздражение, так говорили мне. Может быть, аллергия. Но никто не давал настоящего решения. Именно тогда во мне поселилось отчаяние. Я начал думать, что так будет всегда, что мне придется привыкнуть к этой новой версии себя, ограниченному, усталому, изолированному человеку с непрекращающимся кашлем. И именно в этот самый темный момент, когда казалось, что ничего уже не изменить, начались перемены. Со временем я начал задаваться вопросами. Почему кашель не уходит? Почему я каждый день чувствую мокроту, хотя у меня нет ни температуры, ни простуды, ни гриппа? Может быть, что-то в моем теле изменилось, а я этого не замечаю? Ответ, хотя никто не сказал мне напрямую, пришел, когда я начал изучать и наблюдать за собой и другими людьми моего возраста. Правда в том, что с возрастом тело начинает работать иначе, и легкие не исключение. С годами легкие теряют эластичность, они уже не расширяются и не сжимаются с прежней легкостью. Мышцы, помогающие дышать, тоже слабеют, из-за чего становится труднее выдыхать или даже сильно кашлять. То, что раньше тело делало без усилий, теперь дается с трудом. А если добавить к этому более чувствительное горло и истонченную слизистую, то получается идеальная почва для упорного кашля. Еще одним важным виновником, которого многие не учитывают, является рефлюкс. Да, это жжение, которое иногда ощущаешь в желудке, кислота, поднимающаяся по пищеводу, может вызывать хронический кашель, даже если ты этого не замечаешь. Кислота из желудка, попадая в дыхательные пути, раздражает горло, вызывает воспаление и запускает кашлевой рефлекс. И самое удивительное, иногда жжения нет, а кашель есть, каждый день как тихий симптом рефлюкса. Также есть плохо вылеченные или неправильно пролеченные инфекции. Иногда была бронхит, сильная простуда, ангина, и ты так и не полностью выздоровел. В дыхательных путях остается воспаление, вызывающее кашель, или остается мокрота, которую тело не может полностью вывести. И это тянется неделями, даже месяцами. И еще один момент, который я обнаружил и который показался мне важным. Многие лекарства, которые мы принимаем ежедневно, особенно от давления, сердца или даже для сна, имеют побочные эффекты, влияющие на горло. Некоторые сушат дыхательные пути, другие раздражают бронхи. Это не значит, что лекарства плохие, но их накопительный эффект может вызывать или поддерживать кашель. И потом есть окружение: сухой воздух, пыль, загрязнение, смена сезонов. Наше тело, став более чувствительным, реагирует сильнее. Я заметил, что в некоторые дни, особенно при ветре или большом количестве пыльцы, кашель становился интенсивнее. Даже кондиционер или отопление могли вызывать сильные приступы. Что же делает тело? Производит мокроту. Мокрота – это защитный механизм. Тело создает ее, чтобы захватывать бактерии, пыль, раздражители. Это способ защиты. Но проблема в том, что наступает момент, когда тело уже не знает, как ее хорошо вывести. Она скапливается, густеет, застревает в легких или горле, вызывая еще больше кашля. Это порочный круг. Я кашляю, потому что у меня мокрота, и мокрота есть,
потому что мое тело раздражено. Все это звучит сложно, но на самом деле объяснение очень простое. Тело пытается помочь, но уже не имеет прежней силы и точности. И вот там я нашел надежду. Потому что если понять, что происходит внутри, можно найти более мягкие, естественные и эффективные способы помочь телу делать то, что оно само уже не в состоянии делать хорошо. В тот момент я понял, что моя проблема не только кашель, а все, что за ним стоит. И если я хочу улучшиться, нужно смотреть дальше простого сиропа. Нужно идти к корню. Неделями, может, месяцами я пробовал все. Не преувеличиваю, когда говорю, что полка в ванной казалась аптекой. Каждая бутылка, каждая коробка, каждое средство было новой надеждой, маленькой иллюзией, что на этот раз точно поможет. Начал с обычного. Сиропы от кашля. Пробовал те, что успокаивали горло, разжижали мокроту, обещали вылечить кашель в корне. Некоторые облегчали на время, особенно с седативным эффектом. Но через несколько часов кашель возвращался. И с новой силой. Как будто тело злится, что я его временно заглушил. Я понял, что лишь маскирую симптом, не решая проблему. Потом были ингаляторы. Врач подумал, что это может быть начало астмы или хроническое воспаление бронхов. Назначил ингалятор с кортикостероидами. Сначала казалось, что помогает. Кашель стал чуть меньше, но не исчез. Потом дали другой, с бронходилататорами. Потом комбинацию обоих. Но я знал, что у меня нет астмы. Не было стеснения в груди и свиста при дыхании. Это было что-то другое. После пришли небулайзеры. Помню, как каждый вечер садился перед машинкой, вдыхал пар с лекарствами по 15-20 минут. Ожидал немедленного улучшения, но облегчение, если и было, то очень слабое. Оставалось лишь ощущение влажности в горле и легкое головокружение. На следующий день все по-прежнему. Пробовал и домашние средства. Говорили про чай с эвкалиптом, кипяченые с лимоном листья, нарезанный лук на тумбочке. Все это делал. Пар с солью, мед с чесноком, настои тимьяна и имбиря. Некоторые согревали грудь, другие заставляли потеть. Но мокрота оставалась, цепляясь как тень. И самое страшное, принимал антибиотики, даже не будучи уверенным в инфекции. Врачи иногда прописывали на всякий случай. А я, устав от кашля, соглашался. Но дни шли, кашель оставался. Я стал чувствовать слабость, расстройство желудка, будто лекарства вредят больше, чем помогают. И это было так. Я ослаблял защиту для боя, который, возможно, был не нужен. После всего этого однажды ночью я сел в тишине, с чашкой чая в руках, и задал себе вопрос, изменивший все. Лечу ли я симптомы или причину проблемы? И тогда я понял одну вещь. Я боролся с кашлем всеми доступными средствами, но никогда по-настоящему не искал, почему тело так реагирует. Почему производит мокроту? Почему не может ее вывести? Почему каждый сироп лишь гасит огонь на время, но не тушит источник пожара? Иногда врачи дают быстрые решения, потому что наука стремится облегчить страдания. Но не всегда слушают, что тело пытается сказать. Мое тело говорило ежедневно, через этот настойчивый кашель, через бесконечное покашливание, через ощущение невозможности дышать свободно. Я тратил время, деньги и силы, чтобы успокоить поверхность, но по-настоящему нужно было заглянуть внутрь, к корню. И когда я почти потерял надежду, когда принял эту новую норму, случилось нечто, что все изменило. Когда казалось, что все пути исчерпаны, решение пришло неожиданно. Ни от врача, ни из аптеки, ни из нового зарубежного сиропа. Оно пришло от человека, который годами проходил мимо меня молча, и которого я никогда не думал, что он сможет изменить мою жизнь несколькими словами. Я сидел на скамейке в парке, где обычно читаю по вечерам, хотя в те дни больше просто сидел, дышал, наблюдал жизнь. Кашлял, конечно, всегда кашлял. Пытался скрыть это, чтобы не мешать окружающим, но к тому времени это уже было невозможно. Тогда подошла Донья Эмилия, соседка по району, женщина в возрасте, которая все еще выращивает травы в своем дворе и всегда пахнет базиликом, розмарином и домашним мылом. Она посмотрела на меня своими спокойными светлыми глазами и без обиняков сказала:
То, что у тебя в груди, не лечится сиропами, Дон. Это нужно корнем». Я не знал, что ответить. Было немного стыдно, честно говоря. Мне не нравилось, что видят, как меня мучает кашель. Но она не осуждала. Просто слушала, пока я вкратце рассказывал, что пробовал. Лекарства, травы, визиты к врачу. Она медленно кивнула и спокойно повторила. Я проходила через то же самое. Казалось, что захлебнусь, пока бабушка не приготовила мне настой из очень древнего корня. И через 2 дня, Дон, 2 дня, грудь очистилась, как будто ничего и не было. Признаюсь, сначала я не поверил полностью. Думал, что это одна из тех историй с ностальгией, без реальной основы. Но что-то в ее манере речи заставило меня усомниться в своем скептицизме. Она сказала, что этот корень использовали из поколения в поколение, особенно в деревне, когда больницы были далеко, а пневмония – серьезной опасностью. «Это не волшебство», – пояснила она, – «но помогает телу делать свое дело – очищать, освобождать и исцелять». Имя она не назвала. Просто сказала, что если я действительно готов попробовать что-то другое, натуральное и глубокое, зайду к ней на следующий день. Так я и сделал. Ту ночь я плохо спал. Не только из-за кашля, но и из-за любопытства. Как может быть, что после стольких попыток найти решение соседка предложит что-то такое простое и, по ее словам, более эффективное, чем все остальное? На следующий день я пришел к ней, и она показала мне корень. Он был коричневого цвета, с необычной, слегка скрученной формой и сильным землистым проникающим ароматом. Она сразу не сказала, как он называется. «Сначала исследуй», — сказала она. «Не хочу, чтобы ты принимал это просто потому, что я говорю. Хочу, чтобы ты понимал, что кладешь в свое тело». Так начался мой собственный поиск. Я сел за компьютер и начал читать. Старые статьи, отзывы тех, кто уже пробовал, даже медицинские исследования, которые упоминали влияние этого корня на дыхательные пути. Я узнал, что корень обладает натуральными отхаркивающими свойствами, помогает разжижать мокроту, снижать воспаление бронхов и укреплять иммунитет. Самое удивительное, об этом почти не говорят в обычных СМИ. Это не так популярно, как эвкалипт или имбирь. Это был как тайный секрет, знание предков, которое мы почти забыли. И тогда я понял, я попробую. Не потому, что не доверяю медицине или отвергаю все, что пробовал, а потому что почувствовал, что наконец нашел что-то, что не просто маскирует проблему, а борется с ней у корня. Буквально. То, что произошло дальше, до сих пор сложно объяснить. На следующий день, уже приняв решение, я вернулся к Донье Эмилии. Она ждала меня с маленьким бумажным пакетом в руках и спокойной улыбкой, словно знала, что этот момент станет началом чего-то нового. «Это корень Алтея», — наконец сказала она. И нет, это не тот зефир, который многие знают и который тает в горячем шоколаде. Речь идет о самом растении, которое веками использовали как натуральное средство для легких, горла и упорного кашля. Первое, что она объяснила, Алтея не действует как современный сироп, который маскирует проблему. Этот корень смягчает, увлажняет, помогает телу естественно выводить мокроту и успокаивает раздраженные бронхи, не травмируя их. «Это не вылечит тебя за 10 минут», — предупредила она, «но ты почувствуешь, что тело начинает работать на твою пользу». Вот как она рекомендовала готовить настой. Я взял столовую ложку сухого корня Алтея, положил ее в пол-литра холодной воды и оставил настаиваться минимум на 4 часа, хотя советовали делать это с вечера для лучшего эффекта. Такой способ называется холодным настаиванием и очень важен, потому что сильный нагрев может разрушить полезные компоненты, такие как муцилагин, вещество, которое успокаивает горло и защищает легкие. По прошествии времени я процедил жидкость и слегка подогрел ее, чтобы было приятно пить. Никакого кипячения или микроволновки. Все мягко, естественно, как должно быть. Я пил по чашке утром натощак и еще одну перед сном. Сначала думал, что ничего не изменится. Скептицизма было слишком много, чтобы поверить, что что-то простое может изменить ситуацию. Но уже той ночью произошло нечто. Впервые за неделю я не проснулся, задыхаясь. Кашель оставался, да, но он уже не был резким и мучительным. Я чувствовал, как грудь начинает освобождаться, горло больше не жгло,
и мокрота выходила легче, без усилий. На второй день улучшение стало еще заметнее. Я кашлял меньше, дышал легче, и внутри меня что-то подсказывало. Я на правильном пути. Это не было чудом, не было магией, но была реальная, ощутимая реакция моего тела. И лучше всего без побочных эффектов, без ощущения зависимости от доз сиропа каждые несколько часов. 5 дней подряд я повторял процедуру. Всегда одна и та же доза, один и тот же способ, та же спокойствие. Также я соблюдал некоторые рекомендации Доньи Эмилии: не пить холодное, избегать пыли, стараться хорошо отдыхать. Алтей помогал, но телу нужна была его часть – отдых, чтобы полностью исцелиться. Через неделю мокрота, которая мучила меня, почти исчезла. Кашель возникал только время от времени, как далекое эхо прошлого. Но важнее симптомов была моя новая уверенность. Я снова контролировал свое тело, понимал, что не все потеряно, что есть еще открытия и средства для здоровья. И самое прекрасное – это не дала мне дорогая медицина или новая лабораторная разработка. Мне это дал забытый корень, древний рецепт и спокойная мудрость соседки, которая просто захотела помочь. Теперь, когда я слышу, как кто-то жалуется на непроходящий кашель, я не могу не рассказать эту историю, потому что, возможно, как и мне, им нужно не еще больше таблеток, а вернуться к основам, слушать тело, давать ему то, что нужно, и доверять. Первый день был смесью скептицизма и надежды. После стольких неудачных попыток часть меня не верила, что корень может что-то изменить. Но было что-то иное. Я не чувствовал искусственных эффектов, не было онемения, как от аптечных сиропов. Я чувствовал мягкость. В тот день мокрота начала меняться. Она не исчезла, это не был чудесный поворот, но стала менее густой, более текучей. Уже не была плотной массой, застревающей в груди. Она начала двигаться, выходить без больших усилий. И вместе с этим уменьшилось раздражение, которое жгло горло неделями. Я понял это к полудню, без термометра и врача. Просто почувствовал, что впервые за долгое время могу глотать без боли, говорить, не прочищая горло, каждые 2 фразы. Кашель еще был, но не агрессивный. Он освобождал, а не мучил. Той ночью я выпил 2-ю чашку настоя с некоторым ритуалом. Сел в тишине, глубоко вдохнул, и пока пил, чувствовал, что даю телу передышку. Это была 1-я ночь за неделю, когда я не проснулся от кашля посреди ночи. Я спал глубоко, с долгими паузами и без срывов. И когда проснулся, не было сухости в горле и ощущения тяжести в груди, словно камня. 2-й день был еще более удивительным. Кашель почти исчез. Лишь пару раз, мягко, как будто тело еще закрывало финальную страницу долгой битвы. Я посмотрелся в зеркало утром, и было странно заметить, что даже голос звучит иначе, яснее, менее напряженно. Это была не только облегченная гортань, но и ум. Грудь, которая была дни как резонатор для кашля и тяжести, теперь чувствовалась легкой. Не было шума при дыхании, не было усилий при выдохе. Я почувствовал, что тело возвращается к естественному ритму, что легкие могут работать без трений. Но важнее физического было то, что тронуло меня эмоционально. Я почувствовал то, чего давно не испытывал – покой при дыхании. Не нервное, тревожное дыхание больного, который не знает, станет ли хуже. Не ощущение, что каждый вдох – начало приступа. В этот раз я просто дышал. И все. Без страха, без кашля, без перебоев. Я восстановил сон, восстановил голос. И с этим часть себя, которую считал потерянной. 2-й день я вышел на улицу с легкой улыбкой. Не потому, что все идеально, а потому, что что-то внутри знало. Худшее позади. Было внутреннее спокойствие, которое шло не только от тела, начинающего исцеляться, но и от того, что я нашел необычное, но глубоко эффективное решение. Когда ты столько дней живешь в дискомфорте, в разочаровании невозможности говорить без кашля или спать без удушья, такие маленькие успехи не кажутся мелкими. Они ощущаются как повседневные чудеса. И во 2-й день я снова начал в них верить. После того, как я испытал облегчение от этого корня,
Мне стало важно понять, почему он так хорошо работает. Это было случайностью? Или есть что-то более глубокое, что может объяснить наука? Я начал исследовать. И, к моему удивлению, выяснилось, что этот корень, имбирь, не только используется веками в традиционных культурах Азии, Африки и Латинской Америки, но и широко изучается современной медициной. Первое, что я узнал, имбирь обладает муколитическими и отхаркивающими свойствами. Что это значит? Он помогает растворять мокроту и облегчает ее вывод. Не блокирует и не подавляет, как многие сиропы, а сотрудничает с телом, чтобы мокрота выходила естественно. Именно поэтому с первого дня я почувствовал, что мокрота меняет структуру и легче удаляется. Кроме того, имбирь обладает сильным противовоспалительным эффектом. Это подтверждают многочисленные научные исследования. В имбире есть соединения, гингеролы и шогаолы, которые напрямую действуют на слизистые дыхательных путей, уменьшая воспаление горла, бронхов и легких. Поэтому на второй день я перестал чувствовать сухость и раздражение в горле, и грудь начала освобождаться. Еще одна интересная особенность – его антимикробное действие. Хотя имбирь не заменяет антибиотики при серьезных инфекциях, доказано, что он может тормозить рост бактерий и вирусов, которые часто обитают в горле и верхних дыхательных путях. То есть он помогает очищать и одновременно препятствует распространению инфекции. И не только современная наука подтверждает это. Использование имбиря при кашле и мокроте насчитывает тысячи лет. В традиционной китайской медицине он используется для прогрева легких и удаления влаги, которая блокирует каналы тела. В аюрведе Индии его назначают как одно из главных средств для балансировки дыхательной системы и улучшения пищеварения, что, в свою очередь, влияет на производство слизи. Даже древние коренные народы Америки использовали похожие корни для облегчения дыхательных заболеваний, смешивая их с медом или местными травами. Знания были там, задолго до лабораторий и патентов. И самое интересное, что, несмотря на время, эти знания остаются актуальными и сейчас, когда современная наука все больше их ценит. Так что лучше аптечного сиропа? Зависит. Многие коммерческие сиропы лишь блокируют кашлевой рефлекс, но не решают проблему у корня. Ты чувствуешь облегчение на несколько часов, но потом заложенность возвращается. Имбирь же работает с телом, а не против него. Он не притупляет симптомы, а помогает их устранить. Это более естественный, возможно, медленный, но гораздо более устойчивый процесс. Кроме того, при умеренном употреблении имбирь не вызывает серьезных побочных эффектов. В отличие от антибиотиков, он не разрушает микрофлору кишечника и не вызывает устойчивости. Конечно, это не волшебство и не замена врачебной помощи, но как натуральная поддержка и профилактика у него есть сила, которую стоит знать и использовать. В итоге наука подтвердила то, что знали наши дедушки и прабабушки. В корнях земли часто скрывается лекарство, которое нужно нашему телу. И когда мы слушаем природу и даем ей шанс, она отвечает силой и мудростью. Прежде чем ты побежишь готовить имбирный настой, хочу поговорить о важном, о мерах предосторожности. Потому что хотя этот корень стал для меня благословением, не все реагируют одинаково. И самое последнее, чего я хочу, чтобы кто-то пострадал из-за незнания. Во-первых, имбирь не подходит всем. Если у тебя или кого-то из близких есть гипертония, нужно быть осторожным. Корень может стимулировать кровообращение и немного повышать давление, особенно если пить много и долго. Это не часто, но бывает. Не рекомендуется беременным, особенно в первые месяцы. Хотя в некоторых культурах его применяют при тошноте, есть исследования, которые говорят, что в определенных дозах он может влиять на матку. Так что если ты беременна или знаешь беременную, лучше воздержаться или проконсультироваться с врачом. Особая осторожность нужна людям, принимающим антикоагулянты – варфарин или аспирин. Имбирь разжижает кровь и в сочетании с такими препаратами может повысить риск кровотечений. Его не советуют перед операциями. И хоть корень натуральный, это не значит, что он абсолютно безопасен в любых количествах. Многие думают, если натуральное, значит не вредно. Но даже растение может вызвать побочные эффекты при неправильном или чрезмерном употреблении. Поэтому дозировка важна.
Мне помог мягкий настой, 1-2 раза в день, несколько дней подряд. Я не пил его весь день как воду и не смешивал с другими средствами без знания. Еще одно важное предупреждение. Если ты принимаешь лекарства от сердца, диабета или желудочно-кишечных проблем, знай, что имбирь может изменять их усвоение и действие. Он может усиливать эффект или ослаблять. Иногда взаимодействие корня и медикаментов вызывает неожиданные реакции. И главное, если у тебя серьезная легочная инфекция, высокая температура, одышка или мокрота с кровью, не жди, пока корень все вылечит. Такие симптомы требуют срочной медицинской помощи. Имбирь – лишь поддержка, но не замена антибиотикам и лечению. Мое облегчение с имбирем случилось, потому что у меня не было тяжелой инфекции, а был хронический кашель с заложенностью. В моем случае это был идеальный компаньон, но не универсальное решение. Поэтому прежде чем пробовать любое натуральное средство, имбирь или другое, всегда советуйся с врачом, особенно если тебе больше 60 или есть хронические заболевания. Не бойся задавать вопросы, бери список лекарств, рассказывай о симптомах и спрашивай, можно ли использовать это в качестве поддержки. В конце концов, мудрость в балансе. Слушать природу, да, но и слушать свое тело и тех, кто заботится о тебе профессионально. Мне повезло. Я нашел то, что помогло без осложнений. Но помогло и потому, что я был осторожен, исследовал и не торопился. Теперь у тебя есть информация, и ты можешь принимать более осознанные, безопасные и уверенные решения. Если бы ты видел меня несколько недель назад, ты бы меня не узнал. У меня был потухший взгляд, горло постоянно воспалено, а усталость шла не от тела, а от души. Кашель не давал спать. Я просыпался несколько раз за ночь с ощущением, что грудь сжимается, будто что-то давит изнутри. Каждый день начинался с мокроты, покашливания и все более тихого голоса. Я пробовал все, что продавали в аптеке, что советовали на форумах, даже чаи, ингаляции, таблетки. Но ничего не приносило настоящего облегчения. Все лишь временно маскировало симптом, чтобы на следующий день все вернулось, иногда сильнее. Пока простой разговор в обычный день не изменил все. Корень. То, что я игнорировал годами. То, что за 2 дня вернуло мне дыхание, голос и сон. Это не чудо. Это природа. Это древняя мудрость. Это слушать то, что многие знали веками, и что мы порой забываем среди ярлыков и этикеток. Сегодня я не только дышу лучше. Сегодня говорю спокойно, сплю крепко и просыпаюсь с чистым горлом. Но важнее тела, внутри меня очистилось чувство безвыходности. Чувство, что надо смириться с этим состоянием. Нет, не нужно смиряться с дискомфортом. Иногда облегчение ближе, чем кажется. Просто нужно посмотреть в другую сторону. И поэтому я решил поделиться этим с тобой. Потому что если мне помогло, может помочь и тебе. Или кому-то из твоих знакомых. Потому что иногда то, что лечит больше всего, это не только то, что мы принимаем, но и то, что мы делимся. Хочу дать тебе совет от души. Слушай свое тело. Не игнорируй сигналы. Не принимай дискомфорт как неизбежность возраста. Исследуй. Спрашивай. Пробуй. И если что-то помогает, расскажи. Никогда не знаешь, кому одной твоей фразы хватит, чтобы помочь. Мне будет интересно узнать о тебе. Ты пробовал какие-то натуральные средства, которые действительно помогали от кашля, горла или тяжести в груди? Твоя бабушка, отец, сосед? Расскажи в комментариях. Возможно, твой опыт – именно то, что кому-то сегодня нужно прочитать. И если это видео принесло тебе облегчение, ясность или надежду, подпишись на канал. Здесь мы говорим о здоровье, жизненной мудрости и маленьких открытиях, которые могут изменить день или даже жизнь. Также поделись с тем, кто проходит через то же. Может быть, это твоя мама, брат, подруга, которая плохо спит из-за кашля. Потому что иногда лучший подарок – это решение, которое ты уже пережил. Спасибо, что был со мной до конца, что часть этого сообщества, которое с каждым днем становится больше благодаря реальным историям, полезным советам и человечности. Увидимся в следующем видео. До тех пор береги себя, дыши глубоко и верь, что всегда есть что-то, что может помочь.